пробуждение во сне. Проснешься в доме на Попова, а там никто не умирал. И Новый год, весна, и снова пасхально-елочный оврал. И ты глядишь в кровати лежа, на смех и хлопоты родных, глядишь и слушаешь до дрожи, и время обожаешь в них. На кухне тушится в сметане незатухающий закат, и ты читаешь бабе Мане газеты, книги, все подряд. А прадед, сжав перо в умелых и белых пальцах, в тишине развензеляет синетелых с морозным пламенем в окне. Шестидесятые снежинки, ловя из тьмы горячим ртом, еще не в наледи, не в цинке, еще в бокале золотом. Машина времени. От чего-то хочется попасть, будто не попал уже куда-то, в века 18-го пасть, на гравюре выцветшая дата. От чего-то хочется туда, в Петербург, на блате ядовитом, где стоит под стенами вода, не в конец подбитая гранитом, где белеют невидалью всталь, безбородых лица дань Европе, и плывет в полпьяный государь. И спасает тонущих в потопе. От чего-то хочется, и то, будто медный пушкинский Евгений в черном сыночи, вымокшем пальто, убегать и прятаться от тени, но на грани утлого ума не упасть и вспять, переметнуться, глядь. А здесь царит уже зима, и с небес кидаются и вьются. Письмо на юг. Возможно, мы оба идем поутру, но я под холодным дождем, а ты побережьем на легком ветру, в краю неполживом своем. И мне хорошо, потому что душе покойно под тяжестью вод, и слякоть в подметках небес атташе о жизни и смерти не лжет, а скоро еще и добьет снегопад. Родимого дна не уют. Глядишь, под окно снегири прилетят, а низом поземки завьют. Ты, может, в авто по хайвею летишь, сигналишь гудком и рукой, а в доме моем уж безвыездно тишь, в плаще с фонарем и клюкой. Даст радости чайной в тепле нищета, простуда взойдет на губе, о том и не всхлипнет печально мечта. Как плохо, бедняга, тебе. Наперсток. То море померещится под лестницей вдали, волнуется и плещется о самый край земли, то чудится полярная под небом благодать, от холода сухарная в горсти не удержать, то тропики лианами опутают стволы за башенными кранами и скрежетом стрелы. Шагнул и до свидания, ни дома, ни страны, мгновенно расстояние в ушко уведены, в серебряно-игольное продернута река, и все житье раздольное, как нитка на бока. Гагарин. Никто не краше космонавта, когда он в форменном пальто дрифтует бодро и без драфта на грань меж нечто и ничто, когда он пальцы прилагает к ночному блеску козырька и по кровавому шагает ковру с земли за облака, когда он шепчет из ракеты свое «Поехали!» туда, где листья падают с планеты и стриж седлает провода, где чаши разных полушарий сшивает кругосветный путь и глаз отца сурово карий нам не дает с него свернуть, и даже Пушкина все наше из сопла жжет по волосам. Никто Гагарина не краше, никто не ближе к небесам. Браво!
Очень... Слава Кадышник. Очень люблю творчество. Готовится Наталья Санникова. Ирина Пресняева. Творчество Аркадия. Знакома с ним по переводам спектаклей для нашего театра. Очень остроумно. И ответственность большая. Керчь. Ты шла по морю мелью. Сна медуза сквозь грохот порта, уханье страсть снастей плыла к тебе. Из всех моих страстей ты страсть. Из всех обуз, обуза, горячечная муть существования. Зуб на зуб у меня не попадал, когда в ответ на птицы на страдания кудрявый мальчик в тяжкий клюв совал свой пляжный коржик. Птица умирала, крылом укрыв коричневую кровь. Так было обозначено начало и двух морей набухшая любовь. Нафталин. Табарен говорил: «Нафталин — это шар, в глубине сундука ядовит он и светел». Со слезами во рту Франсуа возражал: «Нафталин — это бог, нафталин — это ветер». Ни полуночный шаг и беспечный ночлег, ни настой водяной на серебряных ложках, ни больной, ни апрельский, ни сумрачный снег за булыжной стеной на садовых дорожках. Табарен говорил: «Нафталин — это смерть». Погостил и пропал, и никто не заметил. Франсуа закричал: «Табарену не сметь! Нафталин — это бог! Нафталин — это ветер!» Ни стеклянный озноб и размеренный бред, ни передников красный горошек трепится, ни удара, ни крови, ни судорог след, что в песке оставляет подбитая птица. Табарен говорил: «Нафталин — это ложь. Он глаза затуманит и голову вскружит». Франсуа прошептал: «Ты меня не поймешь. Ты меня не осилишь, тем хуже. Тем хуже». Ни железный венок и означенный звук, ни горланищей ночи, ни помнящий пепел, ни жестокий, ни твой, ни отрекшийся друг. Нафталин — это бог. Нафталин — это ветер. Мы ждали елки, Рождества, братаний, вольных хороводов и с фейерверком торжества, и с доброй вестью скороходов. Мы ждали ласковых гостей, сотрудников судьбы счастливой, и в водах темного залива парада белых кораблей. И на сияющем пороге мы ждали от южан подмоги и скатертью накрыли стол. Мы ждали чуда неземного, мы ждали князя Трубецкого, но князь на площадь не пришел. Знаменитый Вермеер. Подглядывать мы любим, спору нет. Он просто отодвинул занавеску, как только вышла девушка на свет, вручив прическу солнечному блеску. Прозрачный звон оконного стекла, ее отобразив, тебя не встретил. Она глотает слезы. Ты заметил? Не выбраться из этого узла. Вермеер. И звучит почти как вор. Но сладко воровство такого рода. Ты видишь все. И скомканный ковер, и аромат надкушенного плода. И кажется еще сойти с ума. Две строчки беспощадного письма. Сейчас прозвучало стихотворение про князя Трубецкого, который пришел на площадь и появился удачный повод
прорекламировать новую постановку Стоцкого академического театра музыкальной комедии. Где-то через месяц выходит их огромная большая работа, мюзикл «Декабристы». Вот, мы все ждем театралы эту премьеру. Вот, ну а сейчас давайте пройдем перекличку. У нас не ушла какая-нибудь карточка, блядь. Давайте поднимем просто карточки. Все здесь. Все 10? Да, все здесь, все голосуем. Так, прекрасно. Голосуем за Аркадия Застырца. Светлана Кадочникова, исполнявшая стихи Аркадия Застырца. Руки не поднимайте, пожалуйста. Дайте там человеку карточку. Да. Ну не надо. Вот. Так что... Очень строго родительское жюри. Да, ну давайте сколько, поменяемся. Сколько? Давайте поищем добрых людей в зале. Передайте. Можно соседям результаты огласить? Результаты оглашать. 3-7. 3-7.